что, две, добы прошло. Дивимся, что тут у нас. Ну что это, браконьер? Сюда. Ого, сюда, черепах. Вот змей какой! О, так это в юн. юн, да. Да, да. это рыба. Кто знал, что это за рыба? В юн, шмюн. Не может выйти. Давай его выпустим. Конечно. Сюда, Андрюха, давай, давай, доставай, что ты мучаешь? А я боюсь его. А, ты думаешь, что он как змея? Ну да, давай, Петя. Да не, не. Давай. Покажи, иди сюда, снимай. Да давай, Я снимаю. чтобы меня черепаха не жахнула. Давай. Дивись, он сын. Ого. Что, отпускаем? Это Слышишь, кстати, да, кажут, что можно на нем давление вымеривать. Выпускаем? Давай. Что за рыба, хлопцы? Блин, Кажут, им вообще давление можно выбрать. А что с черепахами Отпускай, родными? Отпускай, дивись. А как их брать? А как? А и бери. Черепаху я не боюсь. Ну, а если она насрёт на меня сейчас. Ой, ну у неё когти. Глянь, сколько черепах, прикинь. <laughs> Жек, так ты браконьер, ёпта. Слышь, богато тут насобиралось. Да, ну, так тут какой-то фильтрик естественный, Жек. Да если тут в вьюн плаваю. Вот тут я вот эту траву, Андрюх, в том году. А, забрал? Иди. Да, и копанку себе посидел. Давай. А ну спрыгнем, она звится. Иди до дома. Вот тут.